все вопросы, которые у нас возникают в семье, мы решаем вместе. Свободного времени у нас как такого практически нет. Выходных мы дома не проводим, на постелях не валяемся. С утра на рассвете мы уже где-нибудь или на рыбалке, или на грибах. Ну вот, брали мы специально как-то в вот последние два года, по сути, ни одного выходного мы дома не были. Если только лишь, ну, разве что, вот участок дачный убраться Или возле дома, там фотографию одну положил Как мы вместе ремонтируем придомовую территорию, наводим там порядок Ну, ребята, слава богу, учатся неплохо, занимаются спортом И пошло у нас больше в легкую атлетику Дима занимался легкой атлетикой, сейчас и Артем с Алексеем занимаются ну, итоги вот мы принесли показать, что результаты есть, увлечения есть, ребята радуются, и мы за них тоже очень рады, когда они приходят, медали приносят, такие вот мы. Как говорила Димана, директор садика, чтобы дети не делали, лишь бы не байдыковали. так и мы стараемся, чтобы они все-таки, или это была помощь по дому, или ходили на какие-то секции, или может быть, просто пойти проведать бабушку или во дворе погулять, ну, чтобы меньше там проводили времени, конечно, о таком безделье перед компьютером, перед телевизором, чтобы чем-то занимались свободное время, как-то организовывали свой досуг. Да ну как, советовать я не могу, вообще это должно идти из души, и э, есть такая болезнь, не знаю, может она заразная, может не заразная. В народе ее называют словом из четырех букв, это лень. И если лень берет верх над человеком, то он уже не член общества, это просто сам по себе какой-то, даже не личность, это просто особь, можно так вот грубо выразиться. Ну, жить надо, жить общественной жизнью, жить надо семейной жизнью. Нужно, Мы ж... что такое человек? Это именно происходит от понятия общества. Там, где есть общество, там есть человек. Там, где нет общества, там как такового человека нет. И жить вот, заперевшись в раковину называют уже отшельник. Вот не тяжело ли вам? С как, как вы Как а Обязанности вы распределяете в семье. Вы знаете? По <къем> графику. <къем> самое было страшное, когда вот Лешенька должен был родиться, и меня так все пугали ой, квартира у вас маленькая, как ты же вот справишься, и как тебе будет тяжело, и вообще, как вот ты все это, ну, на себе, как вы это все будете нести. И потом, когда меня выписали с роддома, моей радости, мне так действительно было, ну, не то чтобы легко сказать, еще к нам и приехали гости, все у нас жили, и в этом же контексте хочется обязательно вспомнить, службу семьи молоди, особенно Наталью Михайловну, которую мы давно дружим и любим. Димочке предоставлю отдых на все лето. Он отдыхал все лето в лагерях отдыха. Мальчики были дома, и перед этим был Артемчик, у нас была там песочница. И как-то так я почувствовала, что мне не тяжело. Вот Артемчик с Лешей гуляет, там родственница приехала, мы даже успевали лепить пельмени. Димочка, когда приехал с лагеря, как-то я переживала, что некому мне будет помогать. Тем более супруг тогда работал больше в Киеве, ну, ездил по командировкам. Но Димулька молодец, вот как-то он действительно был старшим братом, на него это вся ноша, конечно, меньше было внимания в учебе, но тем не менее он был хорошим старшим братом. Он и в магазин ездил на велосипеде, у него такой списочек был с детьми, помогал. Ну, в общем-то, скажем так, сильно тяжело не было. Папа его постоянно, у него были свои определенные обязанности, уборка генеральная это была у нас и Дима. Потом выросли мальчики, как-то сейчас у нас нету такого, мы убираемся вместе, посуду, пол у нас до сих пор есть такой график, но уже Дима, конечно, чаще вечером по графику иногда не вписывается мы вот в другие дни его график ставим. А вот ребята, у них пока эти обязанности есть, кто посуду, кто пол. Ну, когда мы готовим кушать, особенно Леша любит помогать по кулинарии, он и пирог может с мамой сделать, и пельмени лепить, и пирожки, ну, в общем-то. Да, у них вот есть такой Артем уже, папа их приучил, они вот рыбу ловят, он уже там их чистит, потом умеет у нас хорошо делать надрезы, жарит даже ее сам. Ну, в общем-то, ребята нам помогают, поэтому ну, бывают определенные моменты как-то там. Ну, а сейчас вообще-то детки помогают, супруг помогает, чтобы так сказать, что я там... У меня есть время для досуга и куда-то сходить и, в принципе, и на концерт, и встретиться с друзьями. Я... Есть у меня свободное время, я живу свободно, я не считаю себя какой-то там в рамках каких-то, ничего не успевающей. Все вроде бы, слава Богу, потихоньку. Дима, а чем вы занимаетесь вы? Расскажите, пожалуйста, где вы учитесь и чем увлекаетесь? Ну, занимаюсь музыкой, играю в музыкальные группы. Уже... Играю на ударных инструментах около где-то 5-6 лет. То есть хочу этим ну, как-то немного профессионально заниматься. Учился в политехе на юридическом, но что-то не до конца это все получалось. Понимал, что ну, как-то ну, не мое. Это не знаю. Что-то вроде так все легко было, но вроде так, не знаю, решил, отучился один курс. Первый взял справку ну, и что-то вот так вот, не знаю, ну, не горел желанием там дальше учиться. Ну, потом вот, получается, год э, проработал. А, захотелось, пошел, э, сейчас учусь в 12-й бурсе на пекаре. Вот интересно стало, вот, там, кондитерские изделия, вот такого плана. а от политеха вас музыка отвлекла все-таки? Нет, нет точно не музыка. А что насчет службы в сказать? В прошлом году был такой инцидент, уже пришла повестка, уже с вещами должен был прийти ну, туда говорю, 8 апреля. Да. Ну потом что-то пришел, мне говорят, у тебя комиссия не до конца там закрыта, все. Ну вот и дальше вот да, так вот пошло, пошло. Осенью пришел, комиссию прошел, как-то так опять не успел. Поэтому прежде чем что-то сделать, это нужно обдумать. Если не хватает э, опыта жизненного, вы можете прийти к нам, спросить у нас совет. Но только совет. Настаивать и заставлять. Нет, мы говорим, вот смотри, ты по своим способностям. Можешь вот сюда пойти, можешь сюда, можешь сюда. Вот тут вот в конце будет грезить примерно вот такой вот окончание Вот тут вот такое, вот тут вот такое. Я в свое время выбирал тоже, я хотел пойти в военное училище, я приезжал в Суворовское, меня не взяли по состоянию здоровья, у меня зрение было слабое. Потом я хотел поехать в Ленинградское училище, но в конце концов вот так сел. Это было как раз Олимпиада в Москве, я сидел дома один, мои родители уехали сюда в Сумы. Я как раз закончил школу, сидел дома сам, перебирал эти как их сейчас называют, проспекты, тогда был справочник учебных центр, заведений, я начал себе планировать, а что вот из меня получится. Я остановился на Саратовском политехническом по специальности подъемно-транспортной машины, я понял, что промышленность моя, краны мне нравятся всегда с детства, и я вот себе выбрал путь. Ребятам также самое предложил, что что вы хотите, они нарисовали, вот мы хотим вот так, вот так, вот вот еще даже года три назад Артем с Алексеем, вот я работал в РАЗе Брали мы их с собой Они ездили в тракторах, в этих современных Мы сказали, что после школы Мы идем на тракториста Потом служим в армии, а потом поступаем в институт И они рисовали планы Это не я им говорил Нет. Попробуем подытожить Постараемся сформулировать Основной принцип воспитания вот Как на ваш взгляд, есть у вас какой-нибудь такой принцип? Да, наверное, свобода и любовь Свобода в выборе, свобода в мышлении и общая любовь. Вот мы на природу ездим, что дает природа? Что дает общение на рыбалке, по грибы или просто поехать там в ту же зимой покататься на санках? Тут можно называть кучу всяких разных слов, понятий, принципов. А я бы все это дело назвал одним, это вот комплекс всего, что это можно объем объемлять это человечность. Вот то, что дает общение с природой, это воспитывает в человеке именно вот то, что я говорил, именно человечность, добропорядочность, честность, открытость. И я думаю, что это, в принципе, по крайней мере, в нашей семье это основополагающий принцип. Говорилось, вера, надежда и любовь. Это самое главное. Ну и, конечно, как и, и во все времена дети должны уважать, слушаться родителей, не только родителей, но и старшее поколение относиться уважительно, с почтением, быть послушными, трудолюбивыми. Ну и, конечно, вера, любовь и надежда ⁇ это самое главное в семье.